Пока не удается установить причину крушения А-321 над Синаем. Последние подробности расследования авиакатастрофы сообщил глава специальной комиссии с египетской стороны на пресс-конференции в Каире. Самолет развалился в воздухе, и пока точно сказать о причинах этого не представляется возможным. Обломки лайнера не дали нам четкой картины произошедшего. Оба черных ящика были найдены в первый день крушения. Разброс обломков составляет более 12 километров. Однако не все из них удалось найти. Все обнаруженные части лайнера будут доставлены в Каир, в безопасное место для дальнейшего обследования. В настоящее время изучают все версии катастрофы. Глава комиссии призвал делиться любой информацией, которая может пролить свет на происшествие. В ближайшее время, как только улучшатся погодные условия на месте крушения, туда отправится комитет по расследованию, в который входят 58 специалистов, в том числе из России.